Всем здорово, с вами Вова, компания Electronic Россия. И вы все просите в комментариях: покажи, как поют караоке на акустических системах Electronic. Перед вами молодые вокалисты и акустическая система Electronic 2056. В комплекте у нее уже идут два радиомикрофона. Но поскольку у нас вокалиста 3, мы еще используем универсальный радиомикрофон от компании Electronic 1007. Их также можно заказать по номеру телефона, который всплывает на экране, или на нашем сайте leader-nn.ru. Ну а теперь ребята исполнят трек. Вот приехал поздно ночью по работе, город Сочи, все горячий, очень-очень, и ты одна. Между прочим, ты улыбнулась, сошел с ума я. Мы с тобою сойдем до края, про любимых забывая. А снова ждет меня моя родная. Пошел налево, опять пошел налево. Ты прости меня, моя королева. Пошел налево, не хотел, пошел налево. Ты не простишь, ну что же я наделал? Пошел налево, опять пошел налево. Ты прости меня, моя королева. Пошел налево, не хотел, пошел налево. Ты не простишь, ну что же я наделал? Ни одной пуговицы в ряд. Золотом горят часовые на посту, а в городе весна. Проводи нас на ворот, товарищ старшина, идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. А солдат попьет кваску, убитый с него, и никуда не торопясь выйдет из кино. Карусель его помчит, с музыкой звеня, и в запасе у него останется полдня. Идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Где любимая живет, липы шелестят, и садится в карусель ее солдат. Но другие не к чему, все до одного, если только верно ждешь солдата своего. Идет солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Идет солдат по городу,
Друзья, вот так вот здорово. Ребята спели на 4 системах. 2056 у нас забрали. Electronic 2036 также звучало, 2060 и 2050. Ребята молодцы. И вы теперь знаете, как же можно петь караоке на колонках Electronic. Причем были штатные микрофоны. Это стандартные микрофоны из комплекта. Ссылки на полный обзор на акустические системы, которые были на тесте, будут в описании. Обращайтесь по номерам телефонов, которые всплывают на экране. А на сегодня мы с вами прощаемся. С вами был Владимир и молодые артисты. Пока-пока!